Если говорить о себе, я всегда думаю, а счастливый ли я человек? Что такое счастье? А счастье – это действительно то, наверное, для чего ты живешь. То, что ты любишь, тебя любят, когда рядом любимая семья, муж, дети. И мне кажется, с каждым днем приходит какое-то осознание того, что действительно это счастье. Счастье не просто, что где-то оно есть, оно рядом. Счастье жить. Для себя когда-то я определила, что миссия моей жизни, для чего я живу, это дарить радость людям. Татьяна Темырова является, пожалуй, одной из самых ярких персон гастрономического Якутска. Несмотря на жесткость бизнес-среды и занятость во множестве проектов, она умудряется стойко сохранять в себе оптимизм, энергичность и преданную любовь к людям. О профессии, семье и жизненных принципах Татьяна Темырова в нашем фильме. Я родилась в прекрасном городе Алекминске. Это место, которое находится над нашей рекой Леной. И самое прекрасное, что для меня запомнилось, это чудесные просторы, река. Мы в детстве очень любили купаться, ездили отдыхать со своими родителями. Мои родители, они из простой, обычной рабочей семьи. Мама у меня родилась в село Абага, и мы каждое лето ездили отдыхать в эту деревню. И мне кажется, Алекминск – это такое место, которое нет краше на всей земле. И до сих пор у меня такие теплые воспоминания о нашем родном крае. Светлана Никифоровна и Александр Афанасьевич Темыровы прожили в любви и согласии 46 лет. У них 4 детей и 10 внуков. Если Светлана Никифоровна коренная алекминская, то отец семейства, Александр Афанасьевич, родом из Бодайбо, Иркутской области. Он 30 лет проработал в Алекминском техникуме электрификации и механизации сельского хозяйства, где обучал студентов вождению трактора и грузового автомобиля. Конечно же, при знакомстве с ним у каждого может возникнуть вопрос о происхождении этой редкой фамилии. По отцовской фамилии Темырден по-русски Вене. Темыр – это как генератор, насос была. Очень редкая фамилия. Темырова есть там в Алекминском районе? Есть вот он по отцу родственники, а так однофамильцев нету. Мана санатория такой, когда асаунёртук. Кой будто Темыровтың динна хаклы фамилияларга хейдербит. Папа у меня родился в Иркутской области, местности Уджуя. Это далекое-далекое место, когда из реки Лена выходит Алекма. Из Алекмы дальше идет Чара. Из Чары идет уже река Уджуя. Нас родилось в семье 4. 2 девочки и 2 мальчика. И это, я считаю, наверное, некий баланс, когда есть девчонки и мальчишки. Мы очень дружны, поддерживаем друг друга, очень любим друг друга. И большая семья. Каждое лето мы собирались, ездили на различные праздники, на семейный отдых. Не было, наверное, такого выходного дня, чтобы мы не ездили всей семьей отдыхать. Молодые родители свою вторую дочь назвали Татьяной в честь бабушки Татьяны Иннокентьевны. Мать с меня ростом маленькая, шебутная, всю жизнь в колхозе. Танюша Мекина, бабушка там говорит, на одном месте не сидит. Белинесе тоже кастуля ляхпат. Маленькая Танюша радовала своих родителей хорошими отметками, примерным поведением и трудолюбием. С раннего возраста она помогала маме вести домашнее хозяйство. Можно сказать, начало ее большого пути было заложено именно в те годы. С детства меня мама научила
готовить. И я все время для всей семьи готовила. У меня старшая сестра, она больше там какие-то по хозяйству там вопросы, значит, а я больше вот на кухне. Все время готовила. Я буквально с 4 класса, я помню, я уже готовила и стряпала, и торты, и все это. Я люблю стряпать бисквитные торты. Да? Ну, конечно, почему, наверное, и создалось вот кондитерское направление, потому что я раньше в детстве мечтала, вот когда вот стряпала, я хотела быть кондитером. Один из тортов, который мы внедрили, да, это мамин торт. Когда вот я помню, в детстве я готовила торт айсберг. Это вот из кусочков выпекается бисквит, потом эти кусочки ломаешь на кусочки и обволакиваешь его крем, сметана, сахарный такой крем. И получается очень нежный в виде горки, и сверху поливаешь шоколадом. И вот это для меня был праздничный торт. Я его каждый год на Новый год в детстве готовила. И вот об этом торте я рассказывала нашим технологам, и они сделали новый торт, создали тоже по этой же технологии, назвали его «Мамин торт». И вот он сейчас у нас есть в продаже. Но до того момента, когда этот мамин торт превратится в любимое лакомство для многих горожан, пройдет еще немало времени, и молодая Татьяна проделает большой жизненный путь. После окончания школы она поступает в Алекминский техникум электрификации и механизации сельского хозяйства, где успешно осваивает основы бухгалтерского учета. В студенческие годы происходит еще одно важное событие. Она знакомится со своим будущим мужем. Сымныға смайгала саразы білдіреді. Қадар бәбәбіне харазы көпсәттәні ұрықыттан бесе күдік кәпсәттен бар бұл. Қадар ұрықытта мейін білер күдік өте, мен кенене мейін білер күдік өте. Ойыққа бір әдіп бұд. Тақамыд бөлім болла, бейіғі. Өчі батық гитарынан ұлыр уатты баларды. Үралдан костюр аттатыр олыра. Бұны кейе көміккелен ең. Қадар хүрім ағыттандан бар бұд өте. Құрқамыстан мейін білдік. Это было вот 9 мая. Вместе общались, играли. И как-то получалось так, что мы в каких-то играх вместе попадались. Да? И после того, когда вот маевка закончилась, мы начали расходиться домой. Было как-то ветрено, как раз река в это время шла. И он провожал меня домой. И помню, что вот его та теплота, забота, он, помню, повязал вот платок, который у меня был на шее, он просто его повязал, чтобы я не замерзла, одел сверху еще куртку. И я подумала, надо же, как заботиться обо мне. И вот с тех пор у нас начались такие любовно-романтические отношения. После учебы тоже провожал домой. Потом у нас есть там в Алекминске сопка, огромная сопка, и мы тоже ее называем «Сопка любви». И гуляли, восходили на эту сопку, ходили, смотрели, как цветут деревья, цветы, по реке гуляли тоже. Вот. И очень прекрасные остались до сих пор такие моменты, впечатления. И думаешь, уже прошло 20 лет. Думаешь, и все равно вот эта теплота, забота, вот эти чувства, они остались. Вот бит техникума. Битра Мамад мин дойдвар бабудам үлели монтёрна татарегер Татьяна тока ягыска тотарсуда. Когда мы закончили в то время техникум, у меня было уже четкое убеждение, что нужно продолжать учебу. И я поступила вот в Якутскую государственную сельскохозяйственную академию, поступила по специальности технолог. Почему я поменяла профессию, я только потом осознала. Оказывается, специальность бухгалтера – это, наверное, не мое. Сидеть каждый месяц, перебирать эти бумажки. А потом я поняла, что мне нравится что-то создавать, что-то творить. И я поняла, что вот именно технология – это даст мне вот раскрытие своих возможностей, своего потенциала. И Александр тогда вот сказал, ну хорошо, если пойдешь учиться, я подожду. И он поехал к себе на родину, он поехал работать уже после окончания техникума. И каждые выходные он приезжал в город, чтобы вот навестить меня. И особенно было очень сложно, когда вот период переправы, там, когда у нас
дороги не было. В это время он все равно как-то умудрялся приезжать. И спустя уже, когда на 3-м курсе, мы закончили 3-й курс, тогда я уже приняла решение, что я готова посвятить себя своему любимому и создать семью. Времени когда я минетер булам, эксир булам. Сахам даратта уже böyle düşsü babadan. Canım da nanlar en çok gibi tınnak kan da suyu hitagan kan sen koндыраган diye. Об этом моменте рассказала мама Александра Макаровича Мария Прокопьевна Нутчина. Мен үс валлахпын, бир кыстахпын. Аре олаттарым сахарам бардылар, бит тахинет келбет, сүрбелерден тахқан сүрбе біреме. Он хылай эдебитте кейттағылың да кейтті олабастан сахалы мен улахан олын кергеннен яқтақтихандыр бұлламды. Онткам улахан олын мене бұтам бағайы. Хаммад. Онтон Саша кейт бұлан халдар тоқы кей. Саша түрген быстрый. Өліғіме. Оны де Таня тоқ бағайы. Спокойно, еген, сахалы нахаче суақта, баттақтағыды. Хама сөйлігер бит красавица. Авгусулька. Вай бараб. Он такой вот имеет бейте бир история. Маған костюм маған костюм дақпылықына биддері керек қауынейді. Ол тоғынды дақы маған костюме қантан бұлық бұдайды. Ол дақай манна қорасы дүдірен көдді әм өбді. Мама онар хәнді бідді мама өден әтім. Қады ол аны мен хайын оттағатағым, хайыны бұл оттағатым. Қап қарауын, төпі зағардағын. Отақпын қара прическадан қараттырам, үстімді қораты терете көдді бұл баты бұд. Ол дебетті маған кейбірі нешебе пара дебесін өчізі тұран әреттер. Үлік бұл бұттыра, бұл күні маған ғытар, кәреліктер деді. Уже сұруқтары да ағыста көріғытту деді. Бүй өрдеу дағай. Yılan kadar görüyorsun. Kostümü şöyle istana tehin olkan olsun. Sen şu diyecek bittim burada. Yılan kadar doktatı bit, tağını bit, bardan popoklatı bit. Onu men hareketinden ölüyor meledim. Nasıl da 5 yaşka bararı kirdi bit. Ara kirdi bit. Oğlum bulanı eme da toşnay bayulahan o. Kasıttan diyen itti. Kast ahlında da barabıt da kendi kahire bitedi. Orada killerin nerede kirdiler. Allara. Bir kirdi bit bir harekete bararı durar bir. Onda kiren nerelere bir hem kirdi bit. O kiren ben daha aspın killerin kiren kallı. Ben bulan doğru bir lepin de bu da arayamak ya. Dönme meli bir yerler bu hani hem killerle. Onu bu bir lepin hem verdi. O aspıtın bolla bile lokma barar bilet bollaydı. Bu handıga bara nerelere gittiler hep. De oldu kahtam tutturun ödü bir bu handıga barar hep barbada hep. Ondan jahatır bolan ben ölühme gene halınaydı. Onu men aspatan bolla men ol gün ölüh tari bakkar ölühme handıga baran kalı gibi. Ayandan istem ondan ayandan istapına bollana toxtaqpın sasetkalaxpın ondan sasetkan bola yitta mandık ayandan her sasetka. Qayadırskayın kimne hatiyan tımıraftarga tiyebin dedim. Tımıraftar diyen onu İrkutskay'tan kelbitler törüttere. Urukka haqalar olar bu sidderge bodoy botton İrkutskay oblastka ballar ebit. Olantan törüttəxtar onu çista haqalar bitten imeni haqalı ba mıyleyla tımıraftar diyenlerden kefsettemdi. Ayhan aymaqtar bıhırdattım. Onu ettiler otaxandık olursa diyen. Bilbetim dedim. Ondan telefonladırhın deyin bütün da. Oh, gösterdiler de. Kiren gösterdiler bilbetim dedim. Moda baytı kaydından ihare hüküm battı. Onu ödüyordum. Kinlere adreslerin de batı hayıpın. Nömerlerin de batı hayıpın. Onu ölüyorum edemem bana ayından ihare yapın. Antan katati bitim ki hüreklerin her eyenler ol bilseler bulaydı. Hareketi herin. Kirenler cemil gibi bu atı. Onluk tiyen turabın ölüyorum ha. Vay babut iki uluska olaydı. İşte kadar registrasyon ölüyorum ha. O bu da. Ondan ispiriruam 16 Ağustos on babut ölüyorum ha. Onu 23 va tahta on babut. Barterimi olxamaya 200 çaka geylək vay babut. Kelempe barabut конечно, ölüyorum etten. Onu tahta diye bir miras kutta olsa da. Tanı Canım bu уже дабы
Ул ниттен уже белемненен тухтанан тухтаа боламыт кандыра. Тухтаат. Төтө белемне гаспыт. Сүдү. Андактах бадранах ман костюмна хапкалах. Тыншуй вайбуда. Любящие сердца всегда прислушиваются к мнению друг друга. Когда Татьяна в ЗАГСе при регистрации брака сказала своему избраннику, что хотела бы сохранить свою девичью фамилию, тот не стал возражать. Бастан харазы отуна хана хогады. Оттон кендике уже бу ЗАГСа келеман небит. Калдырабын небит. Калдырабылыкны калдырабыл мен олық туктаапын небит. Бастан куттанан олық каддырарагына кийин кире туктаапты. Эпте болаты. Bunu men luğanны kayawatım. O, otanın kara bula kaldın dedi. Kıvay balam baranı katın olar duutları yem tağırın. Sıva bir gültü kiniyiz boy. Böyle o katınları programı. Koruyan suy bağların gördük. Bir iki halalak. Biri tane biri saça gördük. İşte hamı ödüyor. Üç oğulaktır. Üç ular. Devamlık bir harabı. Cikti var. Bilim bir yere gördük soğum oldu. Bihi sabay balırka ola ki bolan kalbeti göre habay baha ettak bitti. Bihi ki sabah kergerim sabahinden. Bihi sabahinler bu. Onu sabahinler bulanı elbette olaktır. Hebet toğu soğuttan buladı. Ben kergenim. Bir destere. Ondan kendine halbuttır heddeler edilir. Ondan hamay kiralar oldu. Bihi ben kergenim. Makarsemeneviç. Onu da kendileri örüyor. Habal bu da. Onu epide bir elbette onun da bu tuhte. Bir elbette bir evde. Kestiledi. Ona bir şala sen bir yemdi. Ondan doğan etti aldakka kosta dörüyor. Sincapka. Güntürevde. Edde tattağa gelen olan bu da. Kani kulun bir emete bulladı. Aynı bu tattağa tükürge bir yıkıla. Bu da minülliyetim. Kini ala bu da ebaya kuminarite. Ondan uca korka giren uca. Kini eddeki gibi de minülliyetim ol koyudan. Выпускала мамы кибель. Молодой семье с маленьким ребенком все труднее становилось жить в общежитии. Поэтому, обсудив этот вопрос с родителями, Татьяна и Александр начинают поиски квартиры. Это сейчас легко можно найти жилье в аренду, а в 90-х годах предложений было мало. То 17-й квартира еще боюсь коста жени. Бастан снимать да пыт. Онтон жонна бут атылы өткен турбуттары. Оны да кайбыты жетник кетүттен жонна бут келеманнар оны муньяктамамыз. Ше бади улы кайын немумда. Ненан тылас бут, да онун олму бут. Жебит нар толору кеhe, аймактар бут, келелдер, бараттар бут, дәделер бут, өтелер бут, анталдар бейге. Постоянно. Оны бейге kimi dana ulsa konlar battanlar etibet. Bibbette jannar bat kelam konan baratçalar. Bir sulu çeddak bat. Bir ultiyen geldi. Doraba diyen. Tanya barata geldi buldan. Kira nahata hayata tahama tanya kiya koydular miten kelat. Kiya kelle me çeddati bir hata onu tiddak bat. Ondan hasada tudda. Hareketa taksi kaçı verim tuttu kaçım hoşçirana. Kadda kaçı da kullan. Berat kadda kaçı da hoğunji. Min beratım bu bada gaji. Kadda gibi. Bihan da berat su gaji. Min beratım bu gaji. O min beratım bu bada gibi. Ondan kavutun rağına saskalaktan. Uru keleciğin. Ondan tabarığın ta aymaktara. Рагана бийни башы битбетне. Ба адресқа короче тидехна и хондурхтар денег битте. Вот это еще одна история моей жизни. Я начинала жить вот в 17-м квартале. Вот дом, который находится, вы видите, это Семена Данилова, 18, и квартира 6 на втором этаже, где мы жили. Мы с мужем после того, как закончили учебу, жили здесь. И моя карьера начиналась здесь. Именно вот 17-го квартала. Были трудности, конечно, то, что здесь и неблагоустроенное, да, жилье. В
то время очень сложно было, и маленький ребенок. Но, несмотря на это, мы преодолевали все эти трудности семейной жизни, трудности бытийские, да. И, конечно же, когда говоришь о карьере, да, к чему ты сейчас пришла, достигла, ведь не пройдя вот этих всех трудностей жизненных, не узнав, да, какие сложности, ты не можешь оценить, насколько это в жизни ценно и к чему ты пришел. Трудовая биография нашей героини началась в далеком 2000 году, когда в сельскохозяйственную академию в поисках новых кадров пришел известный якутский предприниматель сферы общественного питания и ресторанного бизнеса Александр Скрипин. Как лучшую кандидатуру ему порекомендовали Татьяну Тымырову, обучавшуюся в ту пору специальности технолога сельскохозяйственного производства. Я благодарна своим преподавателям, которые там были, которые помогали в становлении как специалистами. Когда я вышла уже на работу, я уже понимала, что нужно делать, что есть производство. В городе не хватало в то время производства молочной продукции, хлебной продукции, да, частные. В основном это были государственные же предприятия, а частного бизнеса не было. И в то время я уже окунулась с нуля вот именно создание всего производства. И я тогда уже понимала, что я люблю создавать что-то, люблю творить, создавать, что-то делать такое, чтобы был продукт, конечный результат. Для того, чтобы это сделать, конечно, надо было увидеть, как это делается. И поэтому ездила на обучение, смотрела, как работают другие производства. И всегда понимала, что чтобы быть профессионалом своего дела, надо именно действовать, надо пробовать и делать все своими руками. Знаю ее еще и с института, девочка маленькая такая, худенькая, хорошенькая. Но изначально, вот как только увиделись, мне не нужно было угадывать, какой сам по себе человек. Она была вся такая открытая, настроенная вот на что-то новое, что-то вот к чему-то все время стремилась что-то сделать, что-то сотворить такое. У нее столько было этого желания, с нее столько сыпалось этой энергии. Ну вот так мы с ней начинали. Бизнес без творческого начала неприемлем, считает Татьяна Александровна. Именно поэтому она старается вносить красоту, особый смысл даже в самых, казалось бы, повседневных явлениях. Я еще люблю заниматься созданием различных мероприятий, каких-то все время, что на работе, что в учебе. Я все время организовывала праздники. Праздники, делала какие-то вечеринки, разные конкурсы проводила. И вот это тоже мне нравится, потому что это доставляет удовольствие людям. Пример приведу. Например, мы провели свадьбу для моего родного брата. Это была необычная свадьба. Мы не делали это вот белое там платье, фата, и все это традиционно ЗАГС. И мы выехали, опять же таки, в Алекминске это было, выехали на природу, на реку Черепаниха, и там организовали гавайскую свадьбу. Мы подготовили полностью там украшения для наших гостей. Все это было в таком ярком цвете. Разные церемонии, пускали венки на воду, все это со свечами. Очень было красиво. И вместо горько мы кричали «Алоха». Было такое действие очень интересное. И это запомнилось. И тогда весь город говорил: надо же, какая интересная свадьба. Потом у нас еще было такое мероприятие, это свадьба у моих родителей, рубиновая свадьба, и мы там тоже организовали в стиле восточной вечеринки. И все гости были из разных стран восточных, и мы полностью интерьер, все делали в восточном стиле. И вот это меня очень сильно побуждало, что придумать что-то интересное, а сделать что-то необычное. И вот это мне всегда нравится. На работе тоже мы когда что-то придумываем какие-то необычные мероприятия, либо же выездные какие-то мероприятия для своего коллектива. Стараемся тоже делать это все необычно. Еще мне нравится заниматься общественной работой. Почему я этим занимаюсь? Наверное, тоже побуждает то, чтобы дарить радость людям, чтобы сделать что-то хорошее, доброе, чтобы что-то
что-то изменить, что-то сделать, сотворить и сделать, привести к чему-то к лучшему. На сегодняшний день, вот если брать, я больше работаю в сфере предпринимательства и, конечно же, больше веду общественную работу, именно связанную с защитой интересов предпринимателей. Больше работаю в защите, продвижении, наверное, лоббировании интересов общественного питания, да, поскольку занимаюсь ресторанным бизнесом, есть моменты, где нужно улучшать. Улучшать в сфере законодательства, улучшать в сфере каких-то общественных мнений, поскольку все-таки для многих даже взять профессию, например, официанта, они считают, что это профессия, идут туда такие, которым негде устроиться или никуда не поступили. На самом деле официант – это очень престижная профессия. Взять профессию того же повара, да, это творцы, которые могут творить что-то из обычных продуктов. Также мы все время проводим мастер-классы для детишек, профориентацию проводим, поскольку я понимаю, что кадры готовить надо уже со школьной скамьи, чтобы дети знали, а что есть такое профессия повара, а что есть такое профессия кондитер, пекарь, да, как печется этот хлеб. Поэтому мы все время проводим такие профориентационные мероприятия, мастер-классы, либо же просто приводим на производство, показываем, как это делается, чтобы дети увидели. Вот. Ну, в таком направлении ведем свою профессиональную работу. В июне 2017 года в рамках мероприятий «Бизнес родной столицы» в столичном парке культуры и отдыха прошел гастрономический фестиваль «Пирогов и пирожков». Организатором фестиваля выступила Ассоциация гостеприимства Якутии, председателем которого является Татьяна Тымырова. Для посетителей фестиваля были организованы презентации местной продукции, выставка-ярмарка и дегустация пирогов. Жизнь – это процесс постоянного выбора. В каждый момент человек имеет выбор – или отступление, или продвижение к цели, росту духовных сил, знаний. Не зря в народе говорят «большие знания – большие богатства». Человек, который хочет добиться успеха в этой жизни, идет только вперед. В 2004 году в жизни для меня произошел некий переломный момент. Это как раз у меня еще тогда родился второй сын, и меня мой учитель, скажу так, он, Александр, позвал на тренинги личностного роста. И тогда я подумала, а что это такое, да? Ну, как-то было очень интересно. И в то время я прошла лидерскую программу. Она дала возможность, наверное, да, некий вот прорыв в жизни, шаг вперед. Тогда я осознала вот как раз-таки, а что я должна делать вообще в жизни, для чего я живу, как живу. И тогда я научилась вот видеть свое будущее и ставить цели, да, цели в жизни, цели в работе, в учебе, в саморазвитии. Это был большой переломный момент для меня. Я тогда шагнула, наверное, 10 раз вперед. Поскольку, хотя вот вроде и сидела дома, я помню, что как раз ребенку было 6 месяцев, я вот этот тренинг прошла, и буквально не прошло, наверное, еще 2 месяцев, и я уже вышла на работу. У меня было уже осознание, яркое вот видение своей жизни и что я должна делать. И мне кажется, вот с того момента я, наверное, какими-то крупными шагами вот иду прям по жизни, да. Я вот живу жизнью, я чувствую жизнь и понимаю, что я хочу. В жизни я вообще люблю учиться. Для меня саморазвитие – это, наверное, одна из черт таких, что вот я целеустремленная, я люблю учиться. И самое главное – это, наверное, тем, что я горжусь. Вот то, что узнала свои какие-то новые знания, я их всегда применяю. Применяю на практике, смотрю, как это вот ложится на работе, да. И вот эти знания я превращаю их в навыки. Потому что очень важно, когда ты что-то узнаешь,
бывает так в жизни, что-то узнал, но ты это не применил, и ты не понял, как оно работает. Как это будет у тебя ложиться в твоей жизни в результате, да? Что это принесет? Английский үйретер, английский курстары барар, блин. Бес тухасыры тугына аханырар. Обыгар оттоку английский үйретер. Мұны білейін қырау бұдырын мен английскийға саканеттен алтаттан алына бұд, туын әттен аңға дер английский үйретер. Кружок ба. Оны әдді бұд. Мен үйреті хатылдар обыгар. Татьяну Тымырову по праву можно назвать человеком-созидателем. Она придумывает интересные проекты, создает рабочие места и даже новые профессии, помогает нуждающимся, поддерживает молодых. И все это она делает с большим удовольствием, потому что главное для нее в этой жизни – помогать людям, дарить им добро. И почти все из задуманного ей удается реализовать, потому что за ней идет сильная команда единомышленников. Ее главная гордость – это сплоченная команда. Вот были же и тяжелые времена, 2008 год, да, то зарплату задерживали, то это. Но никто не уходил, не хотел вот расстаться. Все переживали вместе, ну потому что этот человек, которому уверены, что нас с ней не пропадешь. В каждом заведении у нас висят цели и миссии нашей компании. И, конечно же, миссия, она точно такая же, как миссия моей жизни. Дарить радость людям, предоставлять удовольствие от посещения наших заведений. И мы стараемся, чтобы вот человек, который влился в нашу команду, они следовали нашим целям и нашей миссии. Мы хотим, чтобы каждый клиент, каждый гость, который приходит в наше заведение, получал удовольствие от посещения наших заведений, от интерьера, от качества предоставляемых блюд. И мы следуем нашим целям и этой миссии. И каждый сотрудник, который приходит, мы вот проводим welcome тренинг, это у нас вот есть такие вот традиции, да, когда приходят новые сотрудники, мы для них это все рассказываем. Мы рассказываем, откуда началось развитие нашей компании, сколько у нас всего в компании людей, чем мы занимаемся. Также у нас есть такая интересная традиция. Я провожу званый ужин. Это тем сотрудникам, которые сделали что-то, принесли в компанию и работают очень хорошо. Неважно, уборщица, это официант, либо это повар, да, вот я приглашаю этого сотрудника, который хорошо работал, это делается раз в квартал, и приглашаю всю его семью, его близких. Вот. И, соответственно, мы садимся за один стол. Я благодарю сотрудника, благодарю его семью, то, что они тоже являются вкладом, поддерживают его, да. И вот за чашкой чая мы знакомимся, общаемся. Такая у нас есть традиция. По словам коллег, Татьяна Александровна умеет увлекать людей своей целеустремленностью, владением ситуацией, способностью убеждать. Благодаря этим качествам она стала успешным руководителем. На сегодня Татьяна Тымырова является директором крупного ресторанного холдинга Александра Скрипина, который включает в себя сеть кондитерских пекарен «Сладкие мечты», службу доставки «Сити Пицца», ресторан «Вок Кафе», ресторан «Панда и Журавль», рестобар «Онегин», кейтеринговую службу «Банкет-сервис». Поскольку у нас очень разноконцептные, да, заведения, и гости у нас разные. Есть такие, что семейные приходят, да, со своими детьми посидеть. К примеру, в кафе очень часто вижу, когда приходят семьи молодые пары, и вот у них буквально там годовалые, двухгодовалые детишки, и вот мы садим их прямо за кресла детские, да, и они вот вместе с родителями сидят и семейно вот посещают наши заведения. Также наши гости – это и женщины, да, которые любят вот с подругами собраться, посидеть, поговорить, вспомнить о каких-то своих лучших моментах жизни. Ну и, конечно же, это люди всегда встречают свои памятные даты, дни рождения, юбилеи, да, вот зачастую тоже такие мероприятия проходят.
Если говорить об рестобаре «Онегин», там больше, наверное, молодежь, работающая молодежь, которые приходят просто отдохнуть после работы. У нас там даже стена такая есть, где символизирует, что вот галстук повесь, сними свой галстук после рабочего дня, ну и просто отдохни. Да. Мы даем возможность людям быть самим собой. Зачастую бывает так, что видишь, гость пришел и просто с барменом разговаривает о каких-то своих насущных проблемах. Да. У кого-то бывает, что в жизни что-то не слаживается. Да. И, конечно же, обычно, как даже люди в поезде едут, да, и с незнакомыми рассказывают все, что у них на душе. Еще одна сторона деятельности Татьяны Тымыровой – благотворительность. Так, несколько лет назад состоялся благотворительный аукцион тортов «Шедевры Якутии». Мастерами фабрики «Сладкие мечты» были изготовлены торты в виде символов и достопримечательностей нашей республики. На аукцион были приглашены бизнесмены, директора предприятий, депутаты Якутской городской думы, представители окружной администрации города Якутска, журналисты. Все проданные торты покупатели подарили детям из коррекционных школ, школ-интернатов и детских домов, дому престарелых. А на вырученные от аукциона средства была установлена детская площадка в строительном округе по адресу Пояркова, 8. А затем Татьяна со своими единомышленниками взяли постоянное шефство над этой площадкой. В уборке и ремонте площадки энтузиастам помогают и ребята из подшефной школы. Уже второй год Татьяна с коллегами ведут в этой школе социальный проект. Вместе со школьниками ездят к ветеранам, помогают по хозяйству. Мы с друзьями запускали социальный проект, это назывался «Дети солнца». У нас тоже в попечительстве коррекционная 4-я школа, ну, раньше была, да, 8-го вида. И там дети, которые аутичные. И с целью вот их социализации, чтобы они умели, ну и чтобы как бы люди их нормально воспринимали, да, и с точки зрения, чтобы дети сами адаптировались более, ну, к окружающим, мы с ними сделали концерт. Вот мы с друзьями, получается, делали номера тоже концертные, выступали. А ребятишки тоже с родителями, там, со своими преподавателями ставили концертные номера. И мы организовали это в ДШИ. Первый у нас такой был концерт, делали. И детки вот выходили, наряжались в виде там цветочков. Такие красивые костюмы у них были. И такие сладкие, пели, танцевали. И вот и взрослые мы, и вот эти детки. И все вырученные средства мы собрали. И там, помню, сколько, давно уже было. Ну, в общем, где-то около 60 с чем-то тысяч мы собрали от продажи билетов на этот концерт. И направили больному ребенку онкологическим заболеванием именно в медцентре. Татьяна Тымырова всегда готова выслушать чужие мнения и предложения. Так, несколько лет назад к ней обратились сестры Туяра и Нургуяна Дегтяревы с предложением открыть в Якутске антикафе. Свободное пространство для приятного дружеского общения с друзьями или с людьми, объединенными общими интересами. Ведь не у всех и не всегда есть возможность пригласить домой десяток друзей, чтобы пообщаться за чашечкой чая. Идея была подхвачена, и на территории восстановленного Спасского монастыря открылось антикафе «Трапезное». Результат совместных трудов Якутской епархии, предпринимателей и рестораторов Якутска. Этот случай свидетельствует о том, что бизнес сегодня не только создает рабочие места, платит налоги и предоставляет услуги, но еще и меняет качество жизни и заботится о тех, кто рядом. Здесь было просто пустое вот помещение, да, не было никаких стен, там, перегородок, да, и ничего не было. Мы, значит, начали звать всех людей, кто мог бы откликнуться и помочь, предпринимателей. Например, вот это вот диваны, которые были у нас в одном из заведений тоже, да, наших кафе, столики, там вот стулья. Это все мы начали собирать, все сюда привозили, реставрировали, сами вот обшивали, делали все своими руками. И здесь вот получается этот столик, например, я сама
со своими друзьями декупаж. Из салфеток делали, старый столик восстановили. Ну и у нас еще работала в то время девушка-менеджер по персоналу, очень уникальная, и у нее был творческий такой талант, как дизайнер, она все придумала, каким образом здесь все сделать. Какого цвета подушки сделать, какого цвета, например, вот тот же столик, и что покрасить. Мы позвали буквально всех, нужен был электрик, мы звонили знакомому электрику, говорю, ребят, помогите мне, протяните тут, вот нужно тут розетки сделать, там прикрутить, да. Ну и сами по вечерам после работы приходили, и вот буквально мои племянники, мои друзья все приходили, помогали, подруги, кто-то там шторы шил, кто-то, ну вот это тоже вот все сами шили. Татьяна Темырова, как и любой руководитель, планирует свой день заранее. При этом она умеет сочетать интересы семьи, родных с работой и общественными делами. Многие спрашивают, как ты все это успеваешь? Очень много времени, работа, семья, какая-то общественная работа. По утрам я еще бегаю в парке, либо же хожу на сканди ходьбу по выходным. С детьми катаемся там на велосипедах. И спрашивают, а когда ты все это успеваешь? На самом деле все можно успеть, если четко запланировать, что и как делать, во сколько, когда, чего. И самое главное, когда то, что ты делаешь, это идет, коррелируется с твоими целями. И тогда вот это все. У меня прямо расписано, буквально, наверное, вот каждый день в неделе он расписан. Есть женская энергия, да, есть мягкость. И я думаю, что правильно, скажем, этим управляя, можно добиться результатов. Потому что все равно женское начало, женская энергия, она должна быть, и она на самом деле управляет и миром. Ведь великие все взять в истории, все вожди, воины, те, кто управляли, и даже на Руси, и еще императоры, да, всегда ими управляли женщины. И этим надо просто уметь пользоваться, да, уметь, наверное, вот грамотно все это управлять. Ну и ту энергию женскую надо ее уметь тоже и наполнять, потому что на сегодняшний день действительно я когда-то была очень жесткой, наверное, железной кнопкой, скажем так, да, во мне больше мужской энергии было. Потом, уже осознав, что все-таки нужно быть женственней, нужно быть более мягкой, я в себе вот это вот начала развивать. И сейчас, я считаю, наверное, стала более такой мягкой, женственной, и благодаря этому у меня больше стало получаться. Но я четко для себя всегда ставила цели. И я знала, что будет через год, что будет через 2, что будет через 5 лет. Я прописывала себе эти цели всегда. У меня есть даже блокнот с 2004 года, по-моему. До сих пор я его веду. Я писала, что нужно для нашей семьи в этом году, а что нужно в целом по работе, да, по своему личному развитию. И всегда это пишу. А потом уже по окончании года, когда год завершается, я сверяю, что я сделала, чего достигла, а чего у меня не получилось. И это помогает мне держать некий курс, да, вот, как говорится, маяк, когда вот светит где-то вдалеке, и ты знаешь, к чему идешь. Вот это вот видение всегда есть, к чему я должна прийти. И когда приходят какие-то идеи, мысли, хоть по работе, хоть вообще в целом, в общественной жизни или еще где-то, у меня всегда, я соизмеряю со своей миссией, да, а будет ли это дарить радость людям. Если это коррелирует с моей миссией, то я уже берусь за это. То идея действительно, она будет жить, она будет работать. Планата сылын толырын нада, он такой барар. Он такой да, эпиден это тур. Бин хорар тухтах, те хасында уруккайын денеме тухтах бин. Төттүрү тухтах бин. Хасында бул ыксала вокте. Онда кине, о бүгүн решение, бүгүн оңротак бит, бүгүн каянда барабыт. Аныгылы я. Атын хәтта былыргылы маны кеге лаглачы каянда аны
туахта маннык декирекке баран үйін оларар үйін боллақ бітті. Кені боллағына декирекке де кайын оларбат 5-0 әлейхеттен, әс үләлейхеттен тарихчы төрір күрдік әбді. Олақ декирекке де бардағына үләлейхеттен қасы мәхереден маннык бартын трубкатын әс тұтағыден телефонын үләлейхеттен ода декирекке әдереді. Профессиональные успехи, конечно, важны, но они меркнут, если дома между членами семьи натянутые отношения. Например, возможно ли хорошие отношения между свекровью и невесткой? Или конфликт неизбежен? Глядя на Марию Прокопьевну и Татьяну Александровну, понимаешь, что в жизни бывают счастливые исключения. Просто бебе полуслова өйдөһөбүт, где когда она была на туах защиту bir жақта кейбітінің бейбейбіт өйөбіт тепті. Қағын бағары обычно бұды кенет өлелебет, олым барты өлелі ереген де адығыға онды күналар бұла. Оқ, әрке өлелі яқтақтен дебіз тақы мүнеме әбді. Оны бұланы жақтары қағын бағыр ұстақтақты. Оны, конечно, мақтанабыт Таняға туаққа. Чөй майгылақ денде бұлады. Айтыға өйдіқ. Просто туға мәлі өй бұлбатақ. Нәл бәк баран әбі үйренерді. Туға Америкаға, Канадаға баран үйренбетті. Санкт-Петербургға күріп баран әбі үйренер, қанер. Бұды шейден манық үйреға бар. Білемден интернетнен кейхайым әме қазір тест тұттарды бартын ұтшоттыр, білеқі тұғы тегі бар бұттын, тұғы бүгін кепсеп біттін, тұғы қанна ұстыпайда бұттын, өсі тұғы болуқтағын, оны ұнықыныр бай, ұнық бандық егіндейді бартын ұлынар, егінер, тұқтыр, әтәннен берді хүбеліғер, ең қайыр тұқтарын, отығыт әме дәмет, отығыт әме чөй бай құлы бір. Курсы жела жағын, оны болағы маңдық әріп көндірен еген маңдық берек қанаме хөп, оны құлы бір сақа сері томыты ұстағына химбеғақ болар бұлады, ол оны кенеме ұныркіп білер. Данилын ұнтық тұқтығылар, дәріктенелер, истенелер, оны маңдық концерінгі ғандалар, бәлері тұспа программалақтар, мен тәті ол мен бейдеме тұқтатты, кәсергі ғадатты. Бия Александр, отон бия наха булчут мен харазы Данилың хутбамамын уже мен булту барады. Сасы жабын күн хүндәттібін, тоны ұтып очылығындық ен проезд әптіке дәрі кейен дәрді. Блин, уже проезд ғырақам олан наха бар баққет бәді. İki yılga biyde varan kalabenim bir. Astı köyündü. Onun öteter. Kıdamadım. Bu yıl kalağındır. Hata çayırı açıran hıncım. Ben buttaldır. Layık iyiyim. Çayırmanda kal. Çünkü bunu alın. Kaldırır. Beyde kava varar kayır. Каждому мальчику нужен мужчина, который помог бы ему загрузить программу жизни. И, конечно же, таким человеком прежде всего является отец. Александр Макарович в настоящее время работает начальником службы подготовки ремонта «Центральные электрические сети» ПАО «Якутскэнерго». Как глава семейства, он понимает, что несет большую ответственность в воспитании сыновей. Hatta уже bilin latanlar, onu beyat stüdyen. Bilin beyata уже самостоятельно, beyata bir şeyler kayır. Bir yıl kadar kömür tohta pıttanik niye. Ottako bilin oskola ürünler. Kine tatonimi mamatan ütünen tanıdığı kinimi. Ulxanda tohta bat. Papatı erhin tohtu hata bat. Ulxan okuduk. Bilin маматын көрер, қандақ туынар, копиялы туынар. Наша мама очень хорошая, и то, что вот воспитывает нас тоже как бы правильно, что я могу сказать, но то, что я рад, что она моя мама, я вот
и обычно же бывают дети, то, что они такие баловные, да, не баловные, а меня вот родители так воспитали, ну, особенно мама своей немного строгостью воспитала меня, чтобы не быть таким человеком, который, чтобы вел себя так, как ведут обычно себя дети. Также и остальных моих также братьев тоже воспитывают, чтобы мы были достойны в этой жизни. Она очень трудится много ради нас, старается, работает. Но я считаю, что мама воспитывает правильно, так как если бы она бы не была с нами строгой, мы бы стали баловные, как Костя говорит. Вот. Я рад, что мама заботится и старается, чтобы у нас все было хорошо. Но я, честно скажу, я маму ставлю себя как бы в пример для себя, потому что мама начинала все с низов, как бы, связанное с работой. Вот, и по карьерной лестнице поднималась вверх. И я вот так же хочу начать же тоже как бы с низов и подняться до карьерной лестницы, до открытия даже своего именно вот предприятия. Туристической фирмы, правильно сказать. Я вот сам не знал, кем хочу стать. Потом решил стать поваром. На профессию поступить. Вот. Сейчас я потихоньку обучаюсь, хожу на мастер-класс, занимаюсь. Татьяна и Александр проявляют постоянную заботу о своих родителях. Возят их в санатории на лечение, организовывают культурный досуг. Профилактически маны иерит, маны кыныкка ден тохту хыджар, көрөстө хыджар ден тебит. Организатором этих семейных походов и традиций выступает, как правило, сама Татьяна Александровна, которая по своей природе стремится делать жизнь вокруг ярче и лучше. Ведь приятные воспоминания никогда не стираются с памяти. Они всегда греют душу и делают отношения между членами семьи, близкими и родными людьми еще крепче. Чтобы в жизни чего-то достичь, нужно следовать жизненным ценностям. И всегда когда-то что-то приходит в голову, нужно смотреть, а коррелирует ли с твоими жизненными ценностями. И я считаю, что родители воспитали очень правильно нас, заложив эти ценности. Ведь это все приходит с воспитания. И в мире все должно, наверное, гармонировать благодаря правильным жизненным ценностям. И это везде прописано, хоть в Библии, хоть в Коране, хоть в любой религии. Но вот эти основные постулаты, ценности, они везде едины. Творить добро, любить ближнего. И этим ценностям я следую и воспитываю также своих детей. Время летит быстро. Летом 2017 года исполнилось 20 лет, как Татьяна и Александр одна семья. Когда Татьяна предстала перед родными в том самом свадебном платье, а Александр в том самом белом костюме, в которых они были когда-то на свадьбе, можно было подумать, что и не прошло тех 2 десятков лет. Настолько они выглядели красивыми, молодыми и любящими друг друга. Здоровье с молодости беречь надо. Есть очень простая пословица: «Наше счастье в наших руках». А ведь действительно так. Счастье в наших поступках, словах и мечтах. Счастье в наших взглядах, мыслях и доверии. Татьяна и Александр как 2 крыла одной большой любви.